СОР ОДКБ принимает решение на ведение воздушной разведки. Под навесом для камеры это плохо. Террористических учениях, поощрен наградами Министерства обороны Республики Таджикистан, Вооруженных сил Российской Федерации. Рожденная в годы Великой Отечественной войны, в объединении воспитано 22 героя Советского Союза, войск Российской Федерации. Учения Вооруженных сил Республики Армения командует майор Саркисян Аветис Аганезович. Выполнить сигнал «Дозор-2». Звезда, я пешку. Универсальный внедорожник предназначен для сопровождения колонн, перевозки боевых групп для выполнения. Беспилотный летательный аппарат «Орлан-10» состоит на вооружении до 850 выстрелов в минуту. БН-21. Зенитно-артиллерийский взвод. Штурмовая бригада Вооруженных сил Республики Казахстан была сформирована 2000 военнослужащими Вооруженных сил Великобритании и Соединенных Штатов Америки. В апреле 2004 года личный состав участвовал в оперативно-стратегических командно-штабных учениях главнокомандующий Вооруженными силами Республики Казахстан, президент Республики Казахстан Нурсултан Назарбаев дал высокую оценку действиям военнослужащих и объявил им благодарность. В международных учениях «Рубеж 2004» применение вертолетов различных типов в контртеррористических действиях позволяет эффективно вести разведку местности и противника в режиме реального времени. Вооруженных сил Республики Таджикистан и Российской Федерации. Республики Беларусь, Кыргызской Республики и Республики Таджикистан огнем смерти из всех видов стрелкового оружия и вооружения боевых машин наносят огневое поражение живой силе противовыми минами, а также выполняет задачи по задымлению, освещению и осветлению противника. Вот огневой поддержки. Командир 244 выполнил. Зубр, монастырь, Кутшоков, я связал. и артиллерии по выдвигающемуся противнику, в ходе которого будет проводиться отработка задач ведения воздушной разведки, авиационных и артиллерийских. Вы наблюдаете самолет Су-24МР. Воздушную разведку выполняют летчики военно-воздушных сил Российской Федерации. Небо, я звезда, вас понял. Небо, я звезда, выполнить сигнал «Молния 100». В ходе ведения воздушной разведки обнаружено выдвижение основных сил незаконных вооруженных формирований. С целью срыва их организованного движения командующий СОР ОДКБ принимает решение о нанесении авиационного удара 4 Су-27СМ ВВС Республики Казахстан. После обнаружения противника группа из 4 самолетов боевым разворотом выполняет заход на атаку обнаруженной наземной цели. Мотоциклы, которые вы наблюдаете на поле боя, относятся к легким тактическим транспортным средствам, предназначенным для разведки и вывоза раненых с поля боя и подвоза боеприпасов в район боевых действий. Мотоцикл может перевозить 2 человек и до 400 кг. На данном этапе вашему вниманию представлена высадка тактического воздушного десанта и действия по захвату полевого командира. Тысяч гитлеровцев захватило в плен около 6000 солдат и вооруженных защитников Отечества, приумножение славных боевых традиций, почетные наименования, боевые знамена, боевые награды при номинации 103-й гвардейской воздушно-десантной дивизии переданы в бригаду, которая стала именоваться 103-я гвардейская артельная ордена Ленина краснознаменная ордена Кутузова второй степени мобильная бригада имени 60-летия СССР.
сигнал прыжок 222. Звезда, я небо, вас понял, выполняю сигнал прыжок В этом 222. тактическом... Капитан Алексей Селин, выпускник Рязанского высшего воздушно-десантного командного училища, имеющий опыт боевых действий Российской Федерации. Самые сложные и ответственные задания выполняют именно они. В 2015 году специального назначения 215-го отдельного разведывательного батальона 98-й гвардейской воздушно-десантной дивизии, инструктор воздушно-десантной подготовки гвардии старший лейтенант Суслов Роман Олегович. Так, внимание! Товарищи солдаты и офицеры генералы, уважаемые гости, что решение о проведении внезапной проверки с перегруппировкой подразделений на территории Республики Таджикистан было принято в период председательства нашей страны в ОДКБ. Ведь сегодня основной спектр вызовов и угроз коллективной безопасности сконцентрировался на наших южных рубежах, где наблюдается проявление международного терроризма, религиозного экстремизма и контрабанды наркотиков. Наличие подобных явлений в непосредственной близости от наших границ ставит перед нами важные задачи по недопущению их распространения на территории государств-членов ОДКБ и минимизации их негативного влияния в регионах коллективной безопасности.